Виноград це свіжі ягоди і смачні терпкі вина, солодкі родзинки і просто рятівна тіниста прохолода в літню спеку. Агротехніка вирощування виноградної лози потребує досить серйозних знань і чималих зусиль. Тож для отримання щедрого врожаю смачної і корисної ягоди будьте готові неабияк потрудитися. Зокрема, особливу увагу цій рослині доведеться приділити саме восени. Багато садівників лише мріють виростити ось такий велетенський виноград, адже часто бракує необхідних знань щодо його вирощування. Молодий, але вже досвідчений виноградар із Сум Валерій Фоменко стверджує: мрії залюбки перетворяться в реальність, якщо з весни і до пізньої осені плекати виноградну лозу. Сьогодні в програмі як підготувати виноград до зими, які прийоми слід застосовувати при обрізці винограду, на що слід звертати увагу при його укритті? Весь сезон ми упорно трудились для збору врожаю. Зараз у нас підійшла фінальна стадія нашого уходу за виноградом це обрізка і укриття. Целком природню, что сильно лоза, більш стійко переносить холод. Как вы видите, лоза в этом году довольно-таки неплохо вызрела. Она отличается тем, что у нее соломенный цвет, и она должна хорошо срезаться на срезе. Срез должен быть изумрудного цвета, ярко-зеленого. Все вот это должно быть зеленого цвета. Если тут уже есть почернение какое-нибудь, это уже отличается тем, что лоза плохого качества. То есть при обрезке вы должны резать, и лоза должна чувствоваться, что она хорошо режется. Есть вот такие варианты, вот это уже плохая лоза, она будет, может вот так вот отрезаться плохо, она не будет трещать, то есть она будет ломаться. Это плохо, это лозу нужно сразу обрезать, чтобы она не выпривала зимой, то есть оставлять только хорошую лозу. Если вы хотите вырастить саженцы, То нужно использовать використовувати тільки в середину. Верхнюю часть ми обираємо повністю, тобто залишаємо тільки хорошу лозу, качественну. Тому що, навіть якщо ви будете при хороших условиях, то зимою вона просто все свої качества і ви просто потратите. Зря час. Якщо виноградний кущ не обрізати зовсім, то він займатиме дуже велику площу, даючи багато листя і лози, та незначний урожай дрібних ягід. Не забуваймо, грона зав'язується лише на молодих пагонах, що відростають навесні. Запорука гарного врожаю осіння обрізка винограду. Її треба виконувати після перших приморозків, коли вже опаде листя бажано в суху погоду. Цю операцію роблять за допомогою садового секатора. Основний стовбур, який з'єднаний із кореневою системою, називається штамбом. стовбури, які відходять від нього, рукавами, а від рукавів вже відходять плодоносні лози. Щоб правильно обрізати виноград, складіть чіткий план того, якої форми кущ хочете отримати і яку мету ставите перед собою. Отже, виноград слід правильно обрізати перед зимівлею, але не просто зрізати лозу, як при стандартній обрізці, а добре придивитися до неї і видалити з куща кожен пагін, уражений форобами чи шкідниками. Як правильно обрізати виноград і що при цьому потрібно знати, дивіться в майстер-класі від фахівця. Старайтесь планировать при обрезке все наперед. То есть сразу планируйте, как вы будете укладывать куст весной. То есть, допустим, вот такие побеги вы убирать должны. Они не будут хорошо гнуться при формировании весной. Вы можете сломать эти побеги. То есть их желательно сразу убирать. Вот такие побеги мы оставляем, потому что они удобно очень будут ложиться при укрытии и удобно их будет формировать весною. То есть вот этот побег у нас пойдет на первую лозу, на первую проволоку. Мы его оставляем. Оставляем побеги, значит, 7-9 почек в основном. Но есть исключения. Значит, допустим, есть технические сорта, многоурожайные. На них мы можем оставлять и по 3 почки. То есть надо смотреть по кусту, надо смотреть по сортам, значит, есть между узля если длиннее, значит почек мы будем оставлять меньше, потому что у нас все-таки место ограничено, будем регулировать это. Если между узля короткая, то можно оставлять и 8 и 12 почек. То есть это все желательно как бы ориентироваться в этом вот эту лозу мы оставим на замещение, то есть оставим на ней одну-две почки, на следующий год у нас этот рука удлинится, побег, и мы его будем ложить сюда. Вот это оставляем. Старайтесь планировать так, чтобы у вас все пространство было занято, то есть чтобы не было такого, что там есть, там нету, все, чтобы у вас было равномерно там не было кусками. Допустим, тут есть весной зеленые побеги, тут нету, тут опять есть. То есть старайтесь все, чтобы у вас было планомерно и спланировано. Вот этот у нас рукав пойдет тоже сюда. Вот это сюда пойдет вот этот мы оставляем на замещение тоже оставляем одну две почки вот это мы убираем надо будет смотреть весной также или же его опускать вот сюда на вторую проволоку или же на первую скорее всего что будем на вторую потому что на первую мы запустим вот этот побег то есть вот это вот это у нас ровно идет то есть мы его убираем полностью. Он нам неудобно будет при укрытии, мы его можем сломать. Поэтому его желательно убрать. Вот это мы убираем, тоже оставляем. Можем оставить одну-две почки тоже. Если он выровняется, это мы будем смотреть позже. Если вы убираете рукав, старайтесь его отрезать и оставлять небольшой запас, потому что при высыхании вот этого вот в прошлом году срезали оставили запасом. потому что при высыхании, если вы срежете сразу же вот так вот, тут может образовываться пробка, то есть перегнивать рукав и он может в дальнейшем поломаться. То есть а в этом году вот уже отсохшая мы можем вот так вот срезать э, по ну, до лозы до основной. Так, смотрим дальше. Вот это мы, у нас пойдет вот этот рукав сюда. То есть вот это мы можем убирать. Оно нам уже не пригодится. Опять же таки убираем старые усохшие сучки. Этот рукав нам неудобно будет укладывать на следующий год, поэтому мы его обрезаем тоже. Это у нас пойдет на первую проволоку. Это у нас пойдет на вторую проволоку. И вот этот рукав э, мы оставляем, допустим, это формировка, тут есть арка, поэтому его можно будет запустить вот так, чтобы он тоже заплетал арку. Мы его, допустим, или вот так вот оставим, или тоже положим на вторую проволоку. В принципе, куст обрезанный, оставляем, можно оставлять там 5-6 побегов, это тоже надо смотреть. Весною в основном оставляем с запасом, стараемся, весной мы будем регулировать это вышивка зеленых побегов. То есть это еще не до конца Поэтому почему и оставляем 8-12 почек, 7 почек. То есть это надо все смотреть заранее и оставлять с запасом. Это главное, потому что лоза с одной стороны, она кажется, что она вызрела, все, но бывают такие моменты, осень плохая, ранние заморозки, то есть лоза может хорошо вызреть снаружи, а внутри она не набирает просто тех микроэлементов, которые ей надо для зимовки. Підготовка винограду до зими складний процес. Подібні заходи вкрай важливі для захисту лози від морозів, адже саме ретельний догляд і коректна агротехніка регулюють врожайність. Якщо ви перегрузили кусти в цьому году, значить старайтесь. диагностировать это сразу осенью. То есть вы должны видеть, что лоза ослабленная, она имеет тонкие побеги, допустим, как в этом варианте. То есть вот у нас тонкие побеги идут, куст ослабленный. Значит, весной старайтесь оставить как можно меньше урожая, дабы дать кусту отдохнуть. И вносите побольше удобрений, то есть и старайтесь эту проблему устранять. Это очень важно, потому что вы можете потерять не только следующий урожай, а и полностью кусты. Они могут обессилиться и вымерзать зимой. Здоровий виноград набагато простіше переносить зими, оскільки його не послаблюють різноманітні патогени, які живуть на лозі або в місці утеплення в ґрунті. Одне з найважливіших действий це коли ви ще садите кусти, ви повинні правильно їх формувати. Ось куст, допустим, правильно сформований. Мені не составляє особливого труда, його зараз пригнуть. Тобто, а якщо у вас не сформований куст ізначально правильно. вы можете, у вас, допустим, если будет ровный ствол идти, вам это уже будет сложнее. И основное то, что нам нужно пригнуть, это молодые побеги. Старая древесина, она уже менее боится мороза. То есть она более устойчива к морозу. И если у вас такая проблема, затруднение, как бы нагнуть, вы можете использовать такие хитрости, там накинуть на старую древесину какую-то ветошь или же тряпки и смоченные горячей водой. То есть дать постоять минут 10-15, после чего лоза становится гибкая и пригнуть не составляет труда ее. Сейчас пригибаем, аккуратненько все лозы стараемся Глаза может трещать, то есть это, в этом ничего нету страшного. Главное пригибать в теплое время, то есть не по морозу. Дабы избежать трещин, вот допустим, если вы пригибали по морозу, у нас могут возникать какие-то трещины. Тобто нежелательно, тому що в ці попадать можуть инфекционные і и грибковые і заболевания. То заболівання. Тобто, желательно збігати этого. Пропонуємо вам скористатися рекомендаціями щодо укладання виноградної лози перед її укриттям. Укладываем, то есть Если куст сформирован изначально правильно. Если вам нужно выгнуть лозу как-нибудь, вы ее гните не в одном месте, а перегибайте в нескольких местах. То есть э, вот тут подогнули, тут подогнули, потихоньку, вот так она гнется достаточно хорошо. Главное, все делать с умом, плавно, то есть, не, не торопиться. Вот, допустим, у нас такая ситуация, вот, когда побег неудобно пригибать, вы можете когда нагибать его, сломать, или же так, или же так. То есть, или вытаскивать его на ту сторону нужно, или пытаться пригибать так. То есть, он гнется, и можно его просто стараться потихонечку пригибать. То есть, у нас есть, для чего и делается запас. При укрытии вы также можете обломать какой-нибудь рукав, при открытии вы можете обломать какой-нибудь рукав. Это все нужно учитывать. То есть желательно оставлять запас. И пригибаем, пришпиливаем колышками, плавненько. То есть она у нас трещит, все это, это нормально для виноградной лозы. Это не бойтесь. Главное избежать трещин. Трещать она должна, как бы это структура такая лозы. В принципе, все, мы закончили пригибку нашего куста. Тепер ви достеменно знаєте, як підготувати виноград до зими і які заходи необхідно провести. Безумовно, необхідно зробити все коректно, щоб зберегти виноград і дати йому можливість розвиватися та радувати щедрими врожаями, і надалі.